Приветствую всех на нашем канале. И сегодня хочу поделиться своим отзывом о такой вот электробритве Philips, в моем недавнем приобретении на магазине Amazon. Вот я выбрал себе данную модельку. Она $39. Ага, нет, $40. Я ее заказывал 18 марта, а получил я ее на новой почте 6 апреля я ее получил. Значит, вместе с доставкой, то есть доставка была $7 с Америки. Ну и можно считать $50 вместе с доставкой. Не обошлась данная модель электробритвы. Да, кстати, чуть не забыл. Сегодня у нас 12 июня. То есть пользуюсь я ей чуть больше 2 месяцев. Итак, в коробочке вот в этой вот находилась сама электробритва. Вот такой вот колпачок и вот данный шнурок для зарядки. И что, знаете, меня немного поразило, что не было кисточки. Как бы первую свою электробритву я покупал еще при Советском Союзе и привык как-то, что каждой полагается кисточка. Но к данной модели в комплекте кисточки не было. Я нашел, конечно, у меня и хватает кисточку. Но суть в том, как оказалось впоследствии, что кисточка здесь не нужна. То есть, в отличие, вот я себе заказывал взамен этой, тут сел аккумулятор у меня. Если здесь кисточкой надо все вычищать, то здесь, скажу честно, просто какая-то совсем другая пластмасса. И, как видите, все выдувается. Вот просто выдувается без проблем. Остается, конечно, что-то. И можно вычищать и кисточкой, но абсолютно не обязательно. Поэтому ее в комплекте и не было. Пришла данная бритва полностью разряженная, то есть вообще не реагировала на кнопочку включения. И первая зарядка длилась 1:40. Все остальные последующие, а это 3 зарядки, я пока ей делал полных, час. А первая была 1:40. Заряжал я первый раз 10-ваттной зарядочкой от своей Моторолы. Вторую для интереса взял 5-вольтовую, все равно час. А третий раз взял у супруги на 120 это ватт, но все равно заряжает час. Так что ни на что это, как оказалось, не влияет. Чем какой из этих 3 заряжать, все равно зарядка будет час. Данная модель одна из самых простых, поэтому никаких в ней функций типа замка, как в некоторых есть, здесь нету. Замок тут не предусмотрен. Единственное, что есть, это функция быстрой зарядки, то есть подключается в зарядку на 5 минут. Я вот ровно засек 5 минут, и вот полностью хватает на одно бритье. Как я говорил ранее, заказывал я вместо этой, что сел аккумулятор. Кому интересно, какой здесь нужен аккумулятор к данной электробритве, ссылка будет вверху экрана. Но не суть. На даче просто вот мне очень удобно с электробритвой, а не со станком. Хотя у меня есть на даче проточная горячая вода, я сделал. Но не суть. Бреюсь я где-то 3 раза в неделю. Стараюсь бриться через день, но сами понимаете, на даче иногда так упашешься, что не то что бриться, а и есть неохота. 2-дневную щетину она берет на ура, данная электробритва. А 3-дневную, да, уже начинает местами и щипать. Триммер в данной электробритве вообще без проблем работает. То есть, если сравнивать с этой, небо и земля. Там у меня триммер был очень слабенький, он работал, но, конечно, не сравнить. Да и на ощупь, эту взять в руку, тут просто чувствуется изначально качественная пластмасса. А здесь просто как бы дешевка. Полного заряда данной электробритвы мне хватает где-то на 22 дня. И точно хватает на 10 сеансов бритья. Скажу честно, я когда бреюсь, то никуда не спешу. Ну и в заключение, работает она довольно тихо, если сравнивать вот с этой, может она включится. О. То есть работает она тихо, плавно, нежно.
И данным приобретением пока я очень доволен. Ну, а как будет впоследствии, посмотрим. Ну, не думаю, что она в ближайшее время будет меня подводить. И аккумуляторов, надеюсь, тоже хватит на дольше, чем это мне хватило. Ну, 2,5 года где-то, и все, аккумулятор пришел в ноль. Да, в заключении забыл сказать, то есть, когда заряд выходит, начинает данная вот кнопочка мигать таким оранжевым, красноватым цветом. Но волноваться не стоит, вполне успеете побриться. Я даже попробовал второй раз на остатках заряда побриться, но до конца не добрило. А закончить бритье можно вполне и не спеша. Ну а на этом все. Всем удачи и до следующих видео.